Что я хочу сказать? Камин реально сделан круто. Вот просто, правда. Все четко, вовремя. Я, честно говоря, не собиралась написать отзыв, но даже ладно, я тогда наговорю, потому что для меня было вообще удивительно, что по времени никаких ни простоев, ни задержек, все настолько прям вот вот прям как в аптеке. Ну, поэтому даже работу закончили, по сути, сделали пока что вообще. Помимо того, что классный камин получился, еще и нервоценный, удовольствие сплошное. Ну, в общем, в принципе, спасибо им большое.